Приветствую! Сегодня у нас считывание на тему «Стучит, гремит на пороге в доме». Попросили. Будет считывание на один вариант. Поэтому, кому резонирует, пожалуйста, смотрите. Кому не резонирует, то не резонирует. Стучит, стучит. Стучит вам что-то новое, перспективы хорошие, и ожидает вас удача. Ваша какая-то искусная работа будет вознаграждена. Вам рекомендация изучить все, что возможно по этой теме. Как бы возвращение к школе. Именно обучение в той сфере, которой вы занимаетесь, чему-то новому. Гремит. Гремит у вас то, что вам нужно сознательно управлять своими чувствами, своими эмоциями, не давать им волю, не срывать свои эмоции на ком-либо. Покажите, как вы любите тех людей, с которыми вы взаимодействуете, своих близких. Скажите о том, что вас беспокоит. Сейчас время о том, чтобы вы поговорили о своих чувствах, о своих эмоциях со своими близкими людьми. Раскрыть, так сказать, свое сердце, открыть свой ум для окружающих, именно близких людей, с которыми у вас хорошие взаимоотношения, с людьми, которым вы можете доверять. И искренний вам совет будет это открыться и просто поговорить о том, что вас беспокоит, но ни в коем случае не срывать свои эмоции на близких и родных людях. На пороге. На пороге у вас вам нужно быть открытым всему новому и воспринимать все то, что новое будет не предвзято, не принимать близко к сердцу, относиться с любопытством ко всему происходящему. Не нужно обычными оценками все воспринимать, потому что входит в вашу жизнь действительно абсолютно новое, абсолютно неожиданное, потому что выпал нулевой аркан, и вам нужно верить и следовать своим мечтам. И какие-то неожиданные возможности входят в вашу жизнь. Это на пороге. В доме. В доме у вас как экзамен на находчивость. Вам нужно быть убедительным в каких-то своих планах. Вы что-то себе наметили, как бы аргументировать, подбирать аргументы, пользоваться своим остроумием. Кому-то что-то вот из близких, вы куда-то в новое решили последовать, вам нужно просто быть убедительным и рассказать о том, что вы хотите, говорить с уверенностью, или, если вам нужно, даже, может быть, искать какой-то профессиональный совет, уравновесить свои умственные, эмоциональные соображения. Вот это то, что вам сейчас нужно. Сейчас что еще вам нужно? У вас хорошее самочувствие, хорошее настроение, счастливые эмоции. У вас как бы крылья вырастают, когда вы думаете о чем-то таком, о каких-то своих делах, или у вас влюбленность какая-то такая приятная, какие-то потребности на уровне эмоций у вас удовлетворяются, но вам немножко нужно себя уравновесить. Как бы кто-то к свиданию, возможно, сейчас готовится, у кого-то будет свидание. Вот сейчас вот такие вот эмоционально приятные чувства и эмоции. Что через час у вас? Через час у вас получится какой-то фантастический трюк. Вы можете раз и навсегда освободиться от всего того, что вас стесняло, от всего того, что вам мешало. Вы сможете объективно принять решение, избавиться от того, что вам мешает. И вам важно в этой ситуации относиться ко всему с юмором. И сердце ваше успокоит то, что вам не нужно никого слушать. И не позволять никому собой манипулировать ни в коем случае. Вы спокойно последуете своим планам, тем, что вы наметили, и правильно сделаете. И вам нужно понять, что вот доброе вино, оно вызревает годами. Здесь такая ситуация, когда вы строите долгосрочные планы и делаете все терпеливо и усердно, и у вас все получится.
Понимаете? Вам нужно уделить время тому, что вас окружает, проявить разумный подход, отнестись с пониманием к тому, что происходит, и принять все так, как есть. И именно это успокоит ваше сердце. И все дело покроет, вы получите то, что, прислушиваясь к своему сердцу, вы примете решение по поводу человека, вот в этой ситуации, которая у вас есть. И знаете, что будет правильно для вас? Это то, что вы займете свой ум планами. Дадите волю своему внутреннему голосу, своему сердцу. И все это тщательно взвешивая, примите свое решение такое. И это решение даже повлияет на ваше здоровье. У кого-то дело покроет интимными отношениями. Вот так. Потому что много людей смотрят разные варианты. Вот такое у нас было считывание. Всего хорошего.